Сейчас я вам покажу, как я закрепил капроновую втулку к опорному подшипнику. На втулке, вот как она должна ставиться так, на втулке через одинаковое расстояние сверлил по 2 отверстия. В тарелочке опорного подшипника тоже напротив сверлил отверстия. Делал из оцинкованной проволоки П-образные скобочки. Пропускал их через отверстие, и с этой стороны закручено. Наверх ставится подушечка такая, и она нигде ничего не цепляет. Сейчас закреплю пыльник амортизатора и вам покажу. Сейчас, секундочку. Вот. Таким образом оно будет стоять на штоке амортизатора. И если с пыльником что-то и случится, и он или порвется, или уйдет вниз, втулка никогда не уйдет на шток амортизатора ниже и всегда будет держаться вверху и никогда не будет стучать. Это я делаю вторую сторону. Первая сторона правая сделана у меня уже давно и ходит по сей день. И все хорошо.